Лев Кузьмин. Сверчок. Стоял на горке старый дом, а в доме жил сверчок. Простецкий сельский музыкант, малютка-мужичок. Однажды хлынул сильный дождь, ударил страшный гром и развалился у сверчка на горке старый дом. Но музыкант-сверчок сказал: «Не надо унывать, была бы скрипочка, а с ней найду где ночевать». И вот к ежу стучится он: «Открой, сосед, беда, я без пристанища теперь остался навсегда. Открой скорей, приятель, дверь, согреться я хочу, а за ночлег и за тепло игрою заплачу». Ёж говорит: «Да я и так готов тебе помочь, играть не надо на печи, спокойно спи всю ночь». «Ах, что ты, я же обещал», — одно твердит сверчок, и в угол сел, и в лапку взял малюсенький смычок. И заиграл, но инструмент не пел, а лишь скрипел, ведь по-другому-то сверчок играть и не умел. Но был он честен, и пока хозяин не уснул, он все пиликал в уголке, все скрип да скрип тянул. Когда-нибудь, друзья мои, ненастную порой он убаюкает и вас чуть слышной игрой. Но обижаться на него не надо, ведь сверчок из паутинок сделал сам незвонкий свой смычок. Он сам травинки собирал для скрипки по лугам, и эту песенку играть учился тоже сам.